разбиться, чтобы остаться с верным в небе парить птицей. Ну а пока проспект, пока холодные капли, пока подавленные и вновь сейчас полюбит вряд ли. Прохожие с Антон боятся то ли промокнуть, то ли замерзнуть, а ей не нужен свет их окон. На лице как будто прописана пустота, как маска безразличия, но внутри тоска. Как теперь доверять и открывать им душу? Они плюют в сердце, ее любовь душит. Проспекта лучше дополняют ее настроение. Ей не до вас, поймите, ваше пустое мнение. Она растеряна и не знает, как ей жить. Боится доверять, но снова хочет полюбить. Разбитые мечты, холодный ветер в лицо, любовь утеряна. Она не спит давно, потухшая свеча надежды на кусочек счастья. Еще теплом клеит и так боится упасть в ее объятиях. Все становится волшебным, она святая, верна до гроба в его стенах. Но он такой же, как все, что были ранее, а ей дожди и беспощадное страдание. Все эти формулы любви для нее лишь сказка. Хотела ласки, в душе осталась лишь отмазка. Что он такой же, как все, от этого, наверное, тошно говорить, что любит, но на деле не серьезно. И ты проходишь мимо, нацепив смайл счастья, как будто бы дежавю. Может быть, не в том месте, может быть, не в тот час, но это все же было наивная, такая умная, но полюбила. Опять ловить себя на мысли, что все будет как с теми бывшими. Это истина, и все по новой. Улица вокруг пустота, и не согреет теплый чай, сидя у окна. И что-то требует внутри, ты успокойся. Никогда не забывай людей, кто дарил радость, а потом просто бросил. Просто бросил.